Всем привет! Сейчас мы будем готовить большие гамбургеры. Вот это у меня все для начинки. Здесь соус я сейчас перемешаю. Тут майонез, кетчуп, чеснок. И вот такие большие булочки я купила. Я не знаю, тут закрыть. Посмотрите, они просто большие. Они огромные. Вот видите, моя рука. Это вот одну такую я взяла и две вот таких. Как бы закрыть, не знаю. Вот. Вот из таких булочек мы будем готовить. Сейчас я перемешаю соус. Этим соусом я буду смазывать булочки. Туда я буду добавлять помидорку свежую, огурчик свежий, сыр чеддер у меня опять. Ну, в смысле, опять я готовила тут... Что я готовила? Я готовила бутерброды с сыром чеддер. Он, кстати, на самом деле тянется, у Алисы получалось. Вот, здесь у меня пожаренная курочка в кляре, грудка. Я не с котлетками решила, а почему-то с курицей мне захотелось. Так что сейчас будем делать большие гамбургеры. Еще забыла, конечно же, у меня будет вот с таким салатиком гамбургер. Все гамбургеры будут с таким салатиком. Так, сейчас будем делать, собирать. Вот такие булочки у нас будут. То есть, видите, я достала из пакета, чтобы еще не разрезала, чтобы вам показать. Так вот, булочки я разрезала. Сейчас будем наполнять. Для этого соус вниз обязательно. А еще, наверное, посерединке соус делаем. После, наверное, курицы. Так, размазываем. Надо здесь тоже чуть-чуть побольше. Потому что булочки, они большие, пускай пропитаются соусом, чтобы не сухо было, мне так кажется. Угу. Дальше, я думаю, лучок. Огурчик. Так. Давайте дальше. Я даже не знаю, что дальше. Сыр. Сыр как-то надо побольше, чтобы он тянулся у нас. Так вот. Вот так, может быть, как-то. Так, давайте в серединку. Не будем жалеть сыра. Так, сверху чуть-чуть еще соуса. Еще соуса. Так, помидорка. Ой, ребят, не знаю, как мы будем есть такой гамбургер.
Ну, такой большой гамбургер я никогда не готовила. Я увидела вчера в Пятерочке такие булочки большущие. Думаю, надо взять. И пришла такая мысль. Так, дальше у нас курочка. Курочку тоже хочу промазать соусом, оставшимся, не пропадать же добру. Так. Надо как-то еще. Вот эту надо разделить сюда и сюда. Вот так. А эту в рот. Дальше салат. Так, салатик, девочки, мальчики. Побольше. И закрываем. Я считаю, красота. Так, ну что, как вам мое творение? Сейчас я вам поближе пододвину. Вот такие гамбургеры сегодня мы будем кушать. Ребята, кому понравилось, ставьте обязательно лайк за мое старание. Всем спасибо и всем приятного аппетита.